Знали ли вы про парня, который удалил себе ребра, чтобы делать себе приятно? Его звали Джеймс Абрасон, и он жил в Миннесоте, в США. У него никогда не было девушки, и никак не получалось завести отношения. Однажды он вычитал в интернете, что если удалить часть ребер, то можно делать себе приятно самостоятельно. Он начал искать врача, который согласился бы провести такую операцию. После долгих поисков он, наконец, нашел того, кто был готов это сделать. Операция длилась 2 дня, и в конце Джеймс остался без ребер. Такое действительно происходило в реальной жизни. Чтобы увидеть этого парня, напишите в поиске «парень без ребер». Вернувшись домой, он сразу же попробовал сделать себе приятно, и у него это получилось. Он начал делать это постоянно, даже записывал видео и выкладывал их на ПХ. Он стал безумно знаменит, как первый парень в мире, который мог такое. Но, к сожалению, из-за того, что он делал это слишком часто, его спина не выдержала, ему пришлось ехать в больницу, где врачи сказали, что ребра нужно вернуть, иначе однажды он может согнуться и больше не разогнуться. На этом его история и закончилась.